Всем большой привет, дорогие друзья! Добро пожаловать на мой сладкий канал Лидия Sweets. По многочисленным просьбам делюсь с вами сегодня рецептом приготовления итальянского десерта торта тирамису. В переводе означает «вознеси меня». С этим связана у него очень интересная история. Но сегодня рецепт мой будет не совсем классический, но тем не менее обалденный. Я вам рекомендую обязательно его сохранить и приготовить. Уверена, что он вам очень понравится, потому что на самом деле это блаженство. А приготовление мы начнем с основы, то есть приготовление печенья. Для этого понадобится 3 яйца. Делим на желткие белки и взбиваем белки с щепоткой соли до французской пенки. Когда она образовалась, добавляем поэтапно сахарный песок. У меня 100 граммов. Делю его пополам, 50 граммов добавляю к белкам и оставшийся сахар будем добавлять к желткам. И также добавляем 5 граммов ванильного сахара. Обязательно миска и венчики от миксера должны быть абсолютно сухими. Взбиваем буквально 10-15 минут до устойчивых пиков и смешиваем желтки с оставшимся сахаром взбиваем также до пышной посветлевшей массы. В данном случае можно венчики от миксера не мыть, так как желтки это жир, поэтому в этом случае не страшно. Взбиваем до пышной посветлевшей массы буквально пару минут. Также смешиваем 85 граммов пшеничной муки с 20 граммами кукурузного крахмала. Рекомендую использовать именно кукурузный крахмал, так как по мне он звучит гораздо лучше и легче в выпечке. Картофельный крахмал немножко для другого предназначения. И в этом случае немножко другая техника приготовления теста. То есть сперва в белковой массе добавляем сухие ингредиенты, затем хорошо взбитые желтки и снова просеиваем сухие ингредиенты. И затем уже смешиваем хорошо венчиком до однородности. Я использую в основном венчик, в данном случае не лопатку, для того, чтобы сохранить пористость, пышность и воздушность массы, чтобы она не осела. Смешиваю все снизу вверх поступательными движениями. Посмотрите, какая масса красивая. Смешиваем до однородности буквально пару минут. Долго вымешивать это ни к чему. И затем подготовим противень, выстилаем его пергаментной бумагой и также ставим разогреваться в духовку на 180 градусов примерно 20-25 минут. И подготовим ложечку, она у меня размером 10 сантиметров. И также уже готовое тесто отсаживаем в конвертик. В конвертик выкладываем в глубокую емкость, либо в высокий стакан, чтобы было удобнее. Рекомендую конвертик не заполнять полностью, для того, чтобы вам было легче отсаживать печенье и чтобы у вас тесто не выливалось. И затем уже приступаем к отсаживанию печенья. Также выпускаем излишний воздух с помощью шпателя либо силиконовой лопатки. Печенье отсаживаем на расстоянии друг от друга. Стараемся делать их одного размера и одной толщины. Понимаю, что это немножко нелегкое дело, но тем не менее можно сформировать красивое печенье в домашних условиях. Посмотрите, какие они очаровательные уже получаются, так как это тесто бисквитное, а бисквитное тесто сетает довольно быстро. Поэтому отсаживаем печенье и отправляем сразу же выпекаться в духовку при 180 градусах примерно 10-15 минут. Ориентируйтесь по особенностям вашей духовки, так как у всех печет по-разному. У меня получился полный один противень и половина второго противня. И печенье посыпаем в конце сахарной пудрой хорошим слоем. Именно сахарная пудра придает красивый колер печенью, сверху получится хрустящая корочка и очень нежная и пористая внутри. Отправляем в духовку. Увидимся через 10-15 минут. Спустя время, когда печенье готово, посмотрите, какие они очаровательные получились! Очень нежные внутри и с хрустящей корочкой. Конечно же, печенье можно купить и приобрести в магазине, но я считаю, что домашний вариант тоже ничем не хуже. И получается очень вкусное и нежное. Можно печенье убрать в коробочку для хранения и приготовления какого-либо десерта, но так как я буду готовить сразу, поэтому даю им полностью остыть, а тем временем приготовим ягодное компоте. Для него нам понадобится 420 граммов любой ягоды, в моем случае это голубика, и добавляю 50 граммов сахарного песка. Если вы хотите немножко послаще, то можно добавить 60 граммов, но по мне в этом рецепте сладость в десерте абсолютно в балансе, поэтому больше я бы не рекомендовала добавлять. Пока уваривали ягоду, она выделяет сок. Смешиваем с 15 граммов кукурузного крахмала и добавляем снова к ягоде. Она уваривается буквально за считанные минуты на глазах. Обязательно все постоянно помешиваем, не отходим от плиты. И готовое компоте выкладываем в глубокую миску. Накрываем пленочкой, даем ей полностью остыть, тем временем пока подготовим основной крем. Компоте получилось просто невероятное, очень нежное и уже безумный аромат. Для крема нам понадобится три оставшихся желтка. Взбиваем его с ванильным сахаром. И тем временем пока подготовим сироп. Для него 35 граммов воды смешиваем со 115 граммом сахарного песка. Увариваем все на хорошем огне, постоянно помешиваем. Я проверяю готовность сиропа таким образом. В холодную воду наливаю в стакан и наливаю немного сиропа. Если вы видите, что он собирается в комочек, значит сироп готов. Пока он горячий, добавляем его к хорошо взбитым желткам. На хорошей скорости взбиваем все, добавляем тонкой струйкой, взбиваем до пышной, посветлевшей массы. То, что остается на дне сковороды, я уже не добавляю, а просто сразу же замачиваю также сковороду, чтобы легче было ее отмывать от сиропа. В отдельной миске также взбиваю 250 граммов холодных сливок, буквально пару минут до устойчивых пиков, и чтобы масса хорошо держала форму а также отдельно взобьем сливочный сыр маскарпоне либо филадельфия. Рекомендую использовать именно маскарпоне, так как оно не имеет такого некого специфического привкуса, как филадельфия, к примеру. И через сито обязательно пропускаю хорошо взбитые желтки, дабы избежать каких-либо комочков от сахара, либо от желтковой массы. Масса получится максимально нежная и очень воздушная. Смешиваем все лопаточкой до однородности и затем добавляем взбитые сливки. Также смешиваем венчиком до однородности. Масса получается очень вкусная, безумно нежная. У нас уже все основное практически готово. На данном этапе также завариваю кипяток, так как мы будем заваривать кофе для пропитки печенья. И можно будет уже собирать десерт. Нам понадобится всего примерно 250-300 мл остывшего кофе. Поэтому заливаем кипяток одной чайной ложечкой кофе. Все хорошо смешиваем. И приступаем к формированию десерта. У меня форма размерами 2 см на 16. Но у меня немножко нестандартная, потому что к низу у меня узкая форма, а кверху она у меня расширяется. Сперва выкладываем первый слой из печенья. Промакиваем печенье в кофе остывшим. Буквально одну секунду не нужно держать дольше, так как печенье невероятно нежное и без того, а кофе пропитывается очень быстро. Выкладываем крем. Старайтесь разделить крем равномерно. Я делю его на глаз. И также выкладываем остывшее ягодное компоте выкладываю его в три ряда. Стараюсь все делать максимально равномерно, чтобы в разрезе получилась очень красивая равномерная прослойка между конфи, кремом и печеньем. И так проделаем со всеми последующими слоями. Выкладываем печенье, крем, конфи и так далее. Собираем десерт. Данный десерт вы можете собирать как в овальной форме, круглой, либо в квадратной или прямоугольной, какая у вас есть. Разравниваем также все ровным слоем шпателем либо ложкой. Выкладываем конфи и снова печенье. Печенье очень нежное, поэтому промакиваем в кофе его буквально одну секунду, не дольше, чтобы у вас десерт не получился мокрым. И уже в самом конце разравниваем крем. Мне все хватило вплотную, и отправляем в холодильник на всю ночь для стабилизации десерта. На утро я также приготовила отдельно крем из сливок, сливочного сыра и сахарной пудры. Получился он очень вкусный. Классический сливочный крем. Выкладываем и отсаживаем его пиками. Посмотрите, какие очаровательные ежечки получились. И вы можете также отправить его в холодильник для стабилизации либо сразу же подавать на стол, что я и сделала. Посыпаем сверху насыщенным какао-порошком, обязательно пропускаем через сито и уже можно пробовать. Десерт получился просто волшебным, очень нежным, его даже не нужно жевать, получается очень вкусный и просто потрясающий на вид и на вкус. Я вам очень рекомендую сохранить этот рецепт, обязательно его приготовить. Вы можете с любой ягодой, которая есть у вас. Уверена, что вы будете в восторге. Подписывайтесь на канал, если хотите получать новые видео. И до скорой встречи на моем канале Лидия Суитс. Пока-пока!